корейское пульгоги. А это значит, что это тушеная говядина. И не просто говядина сама по себе, а с овощами. И понадобится нам говяжье мясо в объеме 500 грамм. Нарезаем говядину тонкими кусками, как можно более тоньше. По возможности это важно при приготовлении этого блюда. Так мясо гораздо быстрее приготовится. И для того, чтобы оно еще было более мягким, мы будем его мариновать. Нарезав мясо, мы приступаем к маринаду. Первым делом мы закладываем сладкие ингредиенты, а именно сахар и сироп. Сахар в объеме 2,5 столовые ложки, можно коричневый сахар, можно белый сахар. И сироп. Я использую сироп агавы в объеме 1 столовой ложки. Если нету сиропа, то можно заменить на мед, и лучше всего на акациевый мед. Теперь мы должны все это хорошо перемешать, желательно массажируя, и отставляем в сторону, желательно минут на 10, для того, чтобы все это промариновалось. За это время мы успеем подготовить овощи. А именно, нам потребуется 1 луковица среднего или большого размера и 3 гриба. У меня, как вы видите, шампиньоны. Вообще лучше использовать шитаки, грибы, но у меня их нету. Но в принципе по опыту я готовила уже с разными грибами, можно и другие грибы использовать. И нам понадобится 5 белых кончиков зеленого лука. Луковицу мы разрезаем напополам, и половину лука мы нарезаем тонкими полукольцами. Вторую половину лука мы должны перемолоть в блендере. Для этого можно ее целиком заложить, можно порезать, в зависимости от того, какой у вас блендер, и перемалываем желательно вот до такой вот жижицы. Можно добавить воды немного при перемолке. И теперь белые кончики зеленого лука. Их мы нарезаем тонкими кольцами. И мы должны также нарезать грибы. Грибы мы нарезаем тонко. Все эти овощи можно положить вместе, так как закладывать мы их тоже будем вместе. И теперь через 10 минут в мясо мы добавляем соевый соус в объеме 6 столовых ложек. Соль дополнительно класть не нужно. Затем добавляем прежде перемолотый лук и молотый чеснок в объеме 1 столовой ложки. Также черный молотый перец пол чайной ложки и кунжутное масло в объеме 3 столовых ложек. Все это мы должны хорошо перемешать. Желательно перемешивать массажируя и достаточно долго, где-то около 3 минут. Теперь мы должны заложить овощи в мясо и все это перемешать. Поскольку у меня там достаточно малая посуда, я беру более глубокую, большую емкость, закладываю туда овощи и уже затем мясо, и буду все это перемешивать. Перемешивайте аккуратно, так чтобы не поломать грибы. Перемешиваем мы тоже достаточно хорошо и достаточно долго, чтобы все хорошо перемешалось и пропиталось. Кстати, использовать можно и сушеные грибы при приготовлении этого блюда. Теперь мы готовы к тому, чтобы начать тушить говядину. Мы нагреваем сковороду без масла и закладываем подготовленное мясо вместе с овощами. Готовим мы это все на среднем огне, помешивая. Как вы увидите, что начнет появляться сок. Сока всегда бывает по-разному. Это зависит как от самого мяса, так и от лука. Продолжаем готовить, помешивая. Нам нужно с вами довести мясо до готовности. Можете взять 1 кусочек мяса и попробовать, протушилось мясо или же нет. Далее мы уже доводим блюдо до
такого состояния, как нам больше нравится. Если мы любим много соуса, то оставляем много соуса. Или же готовим до того, как весь соус исчезнет, и даже можно немного и поджарить, если нам так нравится. И все, можно подавать к столу. Блюдо готово. Сверху мы добавляем щепотку обжаренных кунжутных семян для топпинга. И приступаем. Приятного аппетита! Это блюдо, это одно из основных блюд. Конечно, его едят с рисом и подают набор закусок, кимчи и какие-то другие салаты. Надеюсь, вам понравилось. Лайкайте, подписывайтесь, оставляйте комментарии и приятного аппетита!